Привет! Это я, медвежонок Винни, Хрюник, наш верный маленький дружок. Знаешь, у него совсем скоро будет день рождения. Надо не забыть вспомнить, пожелать ему всего самого лучшего и подарить самый лучший подарок. Только вот какой! Думай. Раз Хрюник у нас зверек маленький, а это наш старый друг Филин, любитель длинных-предлинных историй о своих много-премногочисленных родственниках. Боюсь, что всех мне их не упомнить. Странное дело, но как только Филин доходит до длиннопутанного места в рассказе, в этом месте меня клонит в сон. Кролик. У нашего друга-кролика я был не далее, как вчера. Дело в том, что я направлялся к своему думательному местечку, но как раз у дома кролика мой живот не на шутку разбурчался. И поскольку я был в весьма думательном настроении, это ушастик, один из наших лучших друзей. Порой, когда идет дождь, на него нападает грусть и печаль. Впрочем, когда светит солнце, грусть с печалью тоже при нем. Получается, что наш ослик всегда уныл и печален. Думай. О, я как раз подумал про тигрулю. Похоже, ты тоже. Вот так совпадение. Ты верно вспомнил, какой он прыгучий-скакучий. Если так, то ты неплохо в нем разбираешься. А это суслик, наш добрый друг, вечно занят каким-нибудь делом. Правда, я толком не знаю, каким именно делом. У него хорошо выходит чего-то строительство. Кристофер Робин ходит в школу и учит разные разности. Даже выучил песенку, ну, очень полезную для моей утренней-вечерней зарядки. Хочешь, споем ее вместе? А вот Иру. Он вместе с тигрулей работает над прыжками. Скажем, вчера Ру подпрыгнул так высоко, что я испугался, вдруг он не вернется. Но он вернулся, в смысле вниз. Если рад и знаешь, это хлопни так. Если рад и знаешь это, поделись своим секретом. Если рад и знаешь это, хлопни так. Филин наш был умен, барабан умел бить он. Динь-дон, туки-тук, веселее пой. Филин наш пришел домой. Филин наш был умен, мог играть на свете он. Динь-дон, туки-тук, веселее пой. Филин наш пришел домой. Сажал, и я, о, землю в садике копал, и я, о, здесь копнет, там копнет, здесь и там, везде копает, кролик семена сажал, и я, о. Где же суслик? Где же он? Где же?
Отходим кругом. Вот так мы куст обходим кругом. Сегодня рано утром. Вот так мы руки тянем вверх. Вот так мы руки тянем вверх. Сегодня рано утром. Дам-ди-дам-дам. Раскрошка, паучишка полз как-то по трубе. Тут хлынул дождь, и вот он на земле.